Как вылечить кашель эффективно и быстро? Мокрый, сухой, даже если у нас 2 недели был уже, неважно. Очень легко. Берем кастрюльку и пол-литра воды. Ставим ее на огонь. Я всегда сначала кипячу воду в чайнике, а потом выливаю уже в кастрюлю. Таким образом, это все намного быстрее. Пока наша вода кипятится, берем мед. Открываем холодильничек, достаем баночку меда. Также нам понадобится лавровый лист, примерно 2 листика. Берем его, крошим и бросаем вот в эту водичку. Берем имбирь и добавляем 2 кусочка имбиря. 2 кусочка кладем сюда тоже. И кипятим эту воду 5 минут. Дальше снимаем с огня, даем чуть-чуть остыть. Когда вода немножко остыла, через сито переливаем его в эту чашку. Выливаем сюда немного лимонного сока и чайную ложечку меда. Никогда не добавляйте мед в кипяток. Вы только портите все полезные свойства меда. Мы получили готовый напиток от кашля и пьем его на протяжении целого дня. Подписывайтесь на меня, распространяйте своим больным друзьям. У меня самые полезные лайфхаки.